Ну а в поселке Сангар Кобяйского района реконструировать решили бассейн. Первый в СССР, построенный в условиях вечной мерзлоты, его открыли в 1969 году. По сей день бассейн стоит на том же месте, и сейчас там ведутся ремонтные работы. Подробности у наших корреспондентов. Изначально плавательный бассейн «Юность» был в деревянном варианте. По воспоминаниям жителей поселка, в строительстве бассейна приняли большое участие население и общественность Сангара. Устраивали субботники и воскресники. В 1989 году бассейн был реконструирован в двухэтажное каменное здание и переименован спортивный комплекс «Атлантида». В комплексе предусмотрено все – бассейн, сауна, душ, уютные раздевалки, тренажерный зал и установлены теннисные столы. Сейчас в комплексе «Атлантида» ведется масштабный ремонт. Первоначально мы своими силами отремонтировали второй этаж, стены второго этажа обшили панелью. И на сегодняшний день у нас закончена работа по установке крыши. Заменены 33 окна спорткомплекса «Атлантида». Проведен полностью капитальный ремонт первого этажа. И сейчас проводится работа по ремонту чаши бассейна. До сентября еще будут вестись работы на втором этаже по замене потолка и пола. На первом этаже ремонт мужской раздевалки и душевой. В самом бассейне будут менять покрытие чаши. Установят оборудование, соответствующее всем современным требованиям, а также устройство чаши для детей. И, конечно, это история наша, не только нашего Улуса, но всей нашей республики. Поэтому хотелось бы, чтобы это здание, этот бассейн у нас сохранился. И, конечно, наша мечта еще, чтобы вот здесь, в нашем бассейне, было современное оборудование. Мы также хотели бы в дальнейшем, в будущем, сделать мини-аквапарк. Капитальный ремонт спортивного комплекса «Атлантида» организован благодаря народным депутатам Кобяйского улуса. Если работа пойдет по плану, осенью этого года, так же как и в 1969 году, состоится еще раз большой праздник для всех жителей поселка Сангар – историческое восстановление первого бассейна Якутии. Татьяна Владимирова, НВК «Саха», Кобяйский улус.